Як захистити компанію від несанкціонованих перевірок податкової служби та мінімізувати їхні ризики? Це питання турбує більшість керівників та власників бізнесу. Отже, на сьогодні виділяють декілька видів документальних перевірок, планові та позачергові. А от які основні найпоширеніші підстави для проведення податкових перевірок? Одним самих розпространяних основань для перевірки підприємства підприємської діяльності, являється подача налоговой декларации о возмещении налога на добавленную стоимость. Следующим основанием для проверки налоговым органам, также распространенным, является получение информации от контрагентов о якобы фактах, которые могут в дальнейшем подтвердить незаконные действия в сфере налогообложения. Тогда у налогового органа открывается возможность, и, как правило, они этим пользуются, обратиться к предприятию с требованием предоставить информацию о взаимоотношениях между контрагентами и предприятием, которым было направлено запрос. И в случае непредоставления в течение 10 дней такой информации, налоговый орган имеет право на проверку предприятия. Очень много случаев, когда компания, предоставляя даже в указанный срок 10 дней информацию, все равно попадала под проверку налоговых органов. На сегодняшний момент основным основанием для проведения налоговой проверки является возбуждение уголовных дел, причем не обязательно относительно руководителей компании, либо контрагентов, но и также поставщиков и остальных субъектов, которые могут быть задействованы в единой цепочке предпринимательской деятельности.